Если вы проснулись и у вас першит горло и начинает оно немножко заболевать, возьмите обычный чеснок. Далее просто почистите этот чеснок от кожуры. Дальше берем обычную зубочистку и протыкаем вот таким образом дырочки в нашем чесночке. Не больше 20 штучек. Потом чеснок кладем в рот и начинаем вот так вот рассасывать. Но если вы конкретно уже заболели основательно, то просто разжевываем этот чеснок во рту, глотаем сок, но ни в коем случае не глотаем чеснок. А все дело в том, что чеснок настолько сильный и природный антибиотик, что убьет все бактерии в вашем горле. Не забудь посмотреть мой лайфхак, как делать из пластиковой бутылки ингалятор и как это делают в Германии. Сохраняйте этот лайфхак, пересылайте своим друзьям. У меня самые полезные лайфхаки.